Народ, всем привет! Вы находитесь на канале Old Males Life. Сегодня, наконец-то, погода немножко у нас устаканилась. И дошло дело все-таки поменять рулевые наконечники. Мне пришли, слава богу, съемники, без которых рулевые наконечники вообще не вытаскиваются. Поэтому присаживайтесь поудобнее, наливайте себе чаек, печенюшки и смотрите. Я сейчас буду страдать, а вы наблюдайте за этим. Всем приятного просмотра.
Рычаг. Короче, вон в той жопе. Вывернул. Вот, смотрите. Здесь это болтается вся. Здесь тоже этот уже пыльник весь разодранный. Тоже болтается все. Теперь. Ее новую штуку. Короче, вот такой вот фирма она. Сейчас будем подгонять ее под тот же размер. Сторонку. Так, это у нас здесь, эта херня здесь. Что тебе не лезет? Ах, как всегда. Видно, да? Все, Мурзик, живи. Я проверяем. Тут, значит, мы затянули. Там мы затянули. Тут мы
затянули. Не сорвать бы. И там затянули. Все хорошо. Фух, ребятки. Победили мы с вами одну сторону. Вот как-то вот так вот. Уже, наверное, снимать не буду вторую сторону, как крутить. Там, в принципе, будет все то же самое. Если будет что-то интересное, какие-то затыки и заморочки, я вам, конечно, сниму, покажу. А так, всем спасибо за просмотр. Спасибо, что подписались. Поставили свой палец вверх. Всем до новых встреч. Еще нам осталось теперь в ближайшее время разобраться с одной фарой. Надо поменять отражатель. Так что вот вам спойлер на следующее видео. Покажу, как разбирается фара, как поменять отражатель, как переклеить, грубо говоря, стекло в новую рамку. Так что все. Всем до скорых встреч. Всем пока.